Итак, давайте начнем. Bobs.ep является компанией, созданной для устранения мошенничества в квалифицированной индустрии торговых услуг, запустив свой децентрализованный веб-сайт, на котором каждый может выполнить поиск на основе предыдущих транзакций для любого работника и посмотреть, сколько же услуг он оказал. Основатели компании Bobs.ep подключили подрядчиков с потребителями с 2013 года, обслуживая более 55 тысяч потребителей и получая более $1 миллиона дохода для своих подрядчиков посредством маркетинговых инициатив. А затем братья решили использовать технологию блокчейн для решения основных проблем, связанных с сегодняшним рынком благоустройства жилья путем настройки ремонта Bobs. Какую же миссию преследует данный проект? Миссия проекта Bobs.ep заключается в том, чтобы полностью устранить мошенников и посредников непосредственно в данной отрасли, в результате чего все потребители будут немедленно и недорого, прозрачны и спокойны, когда ищут для себя каких-то подрядчиков. Bobs.ep строит свою собственную сеть Trusted Transaction Network, где потребители могут устанавливать контрольные точки подрядчиками и выпускать средства после завершения каждого этапа проекта. С этой консолидацией платформы Bobs.ep будет достигнута открытость и уверенность. Когда одна сторона удовлетворяет спрос либо же предложение, структура, естественно, создает предельные депозиты, и в обстоятельствах, когда сторона пропускает отметку, каждый будет понимать и воспринимать последствия. Какие же достоинства у данного проекта? Во-первых, это у нас система смарт-контрактов. Смарт-контракты защищают все вовлеченные в сделку стороны. То есть Bobs.ep будет использовать смарт-контракты для того, чтобы проводить платежи, а также сохранять истории всех этих платежей и сделок. Второе, это у нас доверенные отзывы, то есть мошеннические отзывы вводят потребителей в заблуждение. Bobs.ep будет использовать технологию блокчейн, чтобы связывать фактические финансовые операции и отзывы, в результате чего ожидается рост доверия к самому проекту. Также блокчейн Steam. Bobs.ep будет использовать блокчейн Steam с его особенностями: 3 секунды времени на операцию, нет транзакционных издержек, также формирование репутации пользователей. Еще одно, это у нас отсутствие затрат на рекламу. Конкуренты взимают плату за рекламу с подрядчиков. Подрядчики придут эту стоимость потребителям. Bobs.ep не будет взимать рекламных сборов, что приведет к снижению цен для потребителей и выльется в прибыль для подрядчиков. Какие же проблемы решает данный проект? Есть такие проблемы, например, это у нас рассмотрение мошенничества, расходы на рекламу и ценовая прозрачность. Чтобы устранить мошенничество с обзором скрытые расходы на рекламу и возросшие издержки за отсутствие прозрачности цен, Bobs.ep будет строить приложение Bob на блокчейне Steam. Приложение Bob будет состоять из мощных оно будет доступно у нас на iOS, Android и веб-приложения. Приложение Bob будет использовать технологию блокчейн для борьбы с обзорами мошенничества. Также у нас будет присутствовать STWP. Это простая автоматизированная надежная бизнес-модель для достижения эффективности работы, которая одновременно повышает прибыльность и масштабируемость. STWP управляют всеми аспектами бизнеса, такими как управление подрядчиками, сбор платежей от подрядчиков, привлечение новых подрядчиков и многое другое. Также данная платформа будет присутствовать свой собственный токен Bob токен. И в качестве обеспечения платформы в соответствии с правилами SIG. Чтобы обеспечить соблюдение нормативных требований, Bobs.ep консультировался с SIG и международными финансами. В принципе, проект, что могу сказать, проект довольно-таки интересный. Защита от мошенничества — это довольно-таки неплохо. Есть собственный токен, который является внутри экосистемы данного проекта. В данный момент вы можете видеть, что идет продажа токенов у нас. Уже сейчас это у нас идет пресейл, уже собрано у нас 4284 эфириума, когда у нас основной целью является 6000 эфириума. Итак, также в данном проекте у нас присутствует техническая документация. Это у нас white paper. Он не такой большой, 24 страницы, но здесь все подробно расписано о истории создания самой компании, к примеру. Потом у нас платформы STWP, потом у нас каким образом формируется Bobs.ep, потом у нас какие проблемы он решает, бизнес-модель, потом план развития, потом у нас детали ICO, знакомство с командой. И, в принципе, на этом
как бы все. Ну, здесь все расписано уже конкретно до конца. Как мы можем видеть, вот у нас некоторые детали токена. Сокращенное название Bob, Decimals 18, Name Bob Token. Также вот у нас crowd sale здесь расписывается полностью. Итак, давайте же рассмотрим. Хардкапом данного проекта у нас является 30 тысяч эфириума. Потом у нас на пресейле хардкап 6 тысяч эфириума. Софткапом является 6 тысяч эфириума, но это уже на токен сейле. Что еще могу сказать? То пресейл у нас заканчивается 4 февраля 2018 года, что совсем уже скоро, через 8 дней. Какие же цены у нас будут? Смотрите, получается, на пресейле цена составляет за 1 эфириум, вы сможете приобрести 6000 токенов Bob. Также будет присутствовать система бонусов. Система бонусов располагается следующим образом. Если вы инвестируете до 2000 эфириума, то вы получите 30% бонус. Если вы инвестируете от 2 до 3000, то вы получите 25%, потом от 3 до 4 это у нас 23%, и от 4 до 6000 эфириума это 20%. Как бы, ну, довольно такие большие расценки у проекта относительно бонусов, но ничего. Как бы давайте еще вернемся к самому сайту. Здесь как бы увидим довольно-таки неплохо оформлен. Также здесь у нас показывается распределение средств, куда каким образом будет распределены средства. Также здесь показано, в чем вы можете инвестировать. Вы можете инвестировать в биткоин, эфириум, лайткоин, Dash и банк трансфер. Также здесь у нас есть roadmap, так называемая дорожная карта, видите, уже те пути, которые уже достигнуты, вот видите, уже показывается complete написано. Сейчас у нас в процессе пресейл, потом будет идти crowd sale, после этого будет потом будет создание, уже запуск платформы, и уже наконец-таки создание собственного лаунчера. Также здесь много документации, есть у нас ссылочка на веточку. Также здесь у нас знакомство с командой. Как мы можем видеть, что у нас вот команда такая довольно-таки большая. Здесь все профессионалы своего дела, так как уже работают не первый год в данной отрасли и знают, что какие проблемы здесь есть, и они пытаются их решить. Также здесь есть адвайзеры тоже, все известные личности. Но, в принципе, как бы здесь все. Здесь также вы можете увидеть последние там медиа отчеты данного проекта. Постоянно отчитываются перед своими подписчиками и также теми, кто принимает участие в данном проекте. Также хочу вам напомнить, что данный проект имеет свою собственную веточку на форуме Bitcoin Talk. Здесь вы можете зайти и ознакомиться более детально с самим проектом. Я извиняюсь. Да, здесь мы все более детально знакомимся с проектом и также принять участие в баунти компании. У нас как бы проект представлен своей баунти веточка на форуме Bitcoin Talk, где вы можете зайти и принять участие в баунти компании данного проекта и получить свои токены Bob. Итак, баунти компания данного проекта здесь у нас представлена такими видами баунти. Это social media компания, это у нас Twitter и Facebook, а также Instagram. Потом это у нас компания переводов и модерации. Потом блог и YouTube компания, подписная компания, Reddit компания, Telegram компания, Telegram Avatar и Turtle Bounty, Gleam Contest и Community Management. Ну, в принципе, большой список видов баунти, где вы можете выбрать себе баунти по душе и получить свои токены BAP. Также, что могу вам сказать, для того, чтобы принять участие, вам необходимо нажать